Глава 1751. Духовное лекарство и обмен. Хань Ли почтительно поприветствовал. В ответ на это Цан Цзи Цзы просто махнул рукой с улыбкой. Никаких формальностей, господин даосист Хань. А затем он направил свое духовное чутье на Хань Ли, после чего его выражение лица внезапно немного изменилось. Хм. Ты уже достиг 9-го уровня, господин даосист Хань? Хань Ли тяжело вздохнул, но выражение его лица осталось неизменным. Я столкнулся с некоторыми незначительными возможностями, которые позволили мне сделать эти прорывы. Несмотря на то, что его база культивации достигла пика стадии пространственного закаливания, он использовал секретную технику, чтобы скрыть это, поэтому Лю Шуэр и другие, естественно, не смогли это обнаружить. Что касается феи Юэ, она перешла на стадию интеграции тела, но ее прогресс был совсем недавним, поэтому ее духовное чутье все еще было хуже, чем у Хань Ли, и, естественно, она также ничего не могла обнаружить. Что касается молодого человека с фамилией Вен, он смог сразу определить прогресс Хань Ли, но как существо стадии Великого Вознесения, он, естественно, не обратил на это особого внимания и даже не удосужился упомянуть об этом. На поздней стадии интеграции тела Цан Цзицы также смог определить прогресс Хань Ли. Удивление на лице Цан Цзицы быстро исчезло, и вернулась спокойная улыбка. Конечно, продвижение 2 рангов подряд не может считаться незначительной возможностью хе-хе. В любом случае, я пришел сюда специально, чтобы увидеть тебя, господин даосист Хань. Пожалуйста, пойдем со мной. Есть еще 2 человека, которые тоже хотели бы видеть тебя. 2 других человека. Хань Ли, естественно, немного опешил, услышав это. В самом деле, но не волнуйтесь, эти 2 твои знакомые, господин даосист Хань, заверил Цан Цзи Цзы многозначительным голосом. Когда Хань Ли услышал это, в голове у Хань Ли быстро промелькнула серия мыслей, но выражение его лица осталось неизменным, когда он ответил: «Я, естественно, счастлив исполнить твои желания, старший». «Хорошо, тогда пойдем со мной», — Цан Цзи удовлетворенно кивнул, затем повернулся и вошел в павильон. Хань Ли, немного помедлив, последовал за ним. Он не боялся, что Цан Цзи обернется против него. В конце концов, он был старейшиной расы, и вокруг было так много свидетелей, поэтому он определенно не стал бы делать что-то, что испортило бы его собственную репутацию здесь, в павильоне Звездного облака. Пока Цан Цзи шел впереди, охранники в серебряных одеждах по обе стороны ворот, естественно, предоставили им свободный проход. Внутри павильона был большой зал, который был совершенно пуст, если не считать нескольких небольших транспортных формирований. Цан Цзи привел Хань Ли прямо в одну из формаций, и вспыхнул свет, прежде чем Хань Ли оказался в другом зале. Этот зал был всего лишь чуть более 200 футов в размере, и транспортная формация под ногами лежала прямо в центре зала. Вокруг зала стояли столы и стулья, а в потолок были встроены огромные кристаллы размером с голову, излучающие белый свет, который освещал весь зал так, что он был ярким, как день. Хань Ли окинул взглядом зал, и его внимание сразу же привлекло 4 человека в нем. Там было 2 мужчин и 2 женщины, 2 из которых сидели, а 2 других стояли. Все они действительно были его знакомыми. Это были Цай Люин и Лю Шуэр, а также Дуань Тиньжэнь и Ши Кун. Хань Ли был несколько озадачен, почему они хотели его видеть, но выражение его лица осталось неизменным, и он почтительно поприветствовал. Хань Ли выражает свое почтение старшему Цаю и старшему Дуаню. Хе-хе, никаких формальностей, господин даосист Хань. Благодаря тебе, госпожа Цай, и я смогли заполучить предметы, которые искали, ответил Дуань Тянь, оценивая Хань Ли, что стало намеком на удивление мелькнуло в его глазах. Было совершенно ясно, что он также определил поразительный прогресс, достигнутый Хань Ли. Цай Люин еще ничего не сказала, но в ее глазах мелькнуло странное выражение. «Я делал только то, что от меня ожидалось. Я недостоин вашей благодарности, старшие», — ответил Хань Ли со скромной улыбкой. Однако эта ситуация его немного сбила с толку. Цан Цзи стоял рядом с ним, но его совсем не удивило то, что говорил Дуань Тиньжэнь. Похоже, он уже знал об их соглашении. Нет нужды быть таким скромным, господин даосист Хань. Я слышал от своего ученика, что ты намного могущественнее, чем мы даже ожидали, и если бы не твои усилия, мы не смогли бы получить сокровища из огромной ледяной области так легко. Теперь, когда ты добился такого значительного прогресса в культивации, твои силы, скорее всего, не меньше, чем у существ святой расы, так что ты можешь обращаться к нам, как в равном, с улыбкой сказал Цай Люин. Услышав это, Хань Ли слегка запнулся, прежде чем взглянуть на Цан Цзи и Дуань Тиньжэнь, у которых были спокойные выражения лица и не было возражений против слов Цай Люин. В его голове быстро промелькнула серия мыслей, и он улыбнулся, когда спросил: «Я, должно быть, был вызван сюда по какой-то причине, верно? Может быть, есть какие-то трудности, связанные с транспортной суперформацией, старшие? Мы обещали позволить тебе использовать эту формацию, поэтому мы, естественно, не заберем свои слова назад».
Кроме того, старший Вэн также говорил с нами по этому поводу, и никто из нас не осмелился бы пойти против его воли, ответил Цан Сиджи, поглаживая бороду. Тогда Хань Ли мог примерно догадаться, для чего его сюда вызвали, но он ничего не выдал. Пожалуйста, не пойми неправильно, господин даосист Хань. Мы слышали от наших учеников, что ты опустошили весь сад лекарственных растений в рамках этого ограничения, и я уверен, что многие из находящихся там духовных лекарств чрезвычайно редки или даже исчезли в мире духов, и большинство из них, вероятно, были бы очень полезны для существ ранга святого, таких как мы. Ты действительно очень силен, но ты еще не достиг ранга святой расы, поэтому эти духовные лекарства не будут слишком полезны для тебя в данный момент. Таким образом, мы трое хотели бы предложить взаимовыгодный обмен, сказал Цай Люин с улыбкой. Обмен. Что вы предлагаете, старшие? Услышав это, Хань Ли остался совершенно спокойным, и его спокойное поведение стало небольшим сюрпризом для Цан Цици и остальных. Все трое обменялись взглядами, прежде чем Дуан Тиньжэнь перешел прямо к делу. У всех троих есть репутация, которую нужно поддерживать, поэтому мы определенно не будем принуждать тебя к несправедливым сделкам. У каждого из нас троих есть несколько духовных таблеток, которые помогут преодолеть узкое место ранга святого, а также некоторые сокровища и материалы, которые будут тебе полезны, и мы хотели бы использовать их для обмена на твои духовные растения. Эти лекарства действительно должны быть чрезвычайно ценными, но я уверен, что сделать прорыв на ранг святого тебе важнее. Таблетки, которые могут помочь преодолеть узкое место ранга святого. Услышав это, выражение лица Хань Ли немного изменилось. В самом деле, мы все приготовили большое количество таких таблеток, когда совершили наш прорыв, и хотя большинство из них было употреблено во время этого процесса, у нас троих, вместе взятых, и, естественно, осталось довольно много этих таблеток. С этими таблетками твои шансы на успешный прорыв увеличатся как минимум на 30%, с гордостью сказал Дуан Тиньжэнь. Конечно, количество таблеток и сокровищ, которые мы готовы предложить, будет зависеть от типов и количества духовных лекарств, которые ты получил в саду лекарственных растений, добавила Цай Люин. Лю Шуэр и Ши Кун, естественно, уже знали причину, по которой Дуан Тиньжэнь и другие вызвали сюда Хань Ли, и оба оценивали его завистью в глазах. Они также получили огромную пользу от Дуан Тиньжэнь и Цай Люин после своего возвращения из огромной ледяной области, но эти преимущества все еще не могли сравниться с тем, что в настоящее время предлагалось Хань Ли. Неуверенное выражение появилось на лице Хань Ли, когда он обдумывал это предложение. Цань Цзицзы и другие тоже замолчали, чтобы позволить Хань Ли разобраться в ситуации. Спустя долгое время Хань Ли, наконец, вздохнул, принимая решение. Я действительно получил большое количество духовных растений в том ограничении, но большинство из них совершенно неизвестно для меня. Для меня, естественно, было бы фантастически, если бы я мог обменять их на вышеупомянутые таблетки, но я не уверен, что вам будут интересны эти духовные растения. Будь уверены, господин даосист Хань, у нас троих есть некоторый опыт, и я уверен, что мы сможем идентифицировать большинство духовных растений. Даже если мы не сможем идентифицировать некоторые из них, мы будем уверены, чтобы сделать все возможное, чтобы дать тебе справедливую цену, поспешно заверил Цан Цзы. Он был в восторге от того, что Хань Ли был готов продолжить обмен, как и Дуан Тиньжэнь и Цай Люин, которые также дали аналогичные обещания. В таком случае я достану духовные лекарства для проверки. Хань Ли кивнул и щелкнул запястьем, после чего из его браслета раздался громкий жужжащий звук и вспыхнула вспышка лазурного света. В воздухе вспыхнул лазурный свет, на котором появились сотни нефритовых шкатулок разных стилей, и все они переливались слабым духовным светом. Глаза Дуан Тиньжэня загорелись, и он сделал захватывающее движение к ближайшей к нему нефритовой коробке, и крышка коробки отлетела сама по себе, открыв алый духовный коралл, который был около фута в длину и испускал слабый свет. «Какая огромная огненная коралловая трава!» — воскликнул Дуан Тиньжэнь с ошеломленным выражением лица. Зрачки Хань Ли немного сузились, услышав это, но выражение его лица осталось неизменным. Это было одно из духовных лекарств, которые он не смог идентифицировать, и, если он правильно вспомнил, всего он собрал их около 6. Из всех он вывел только одну. Цай Люин и Цан Цзици обменялись взволнованными взглядами, увидев это, прежде чем также начали внимательно осматривать содержимое нефритовых коробок. Как и ожидалось от существ ранга святого, живших более 10 тысяч лет, большинство духовных лекарств, которые Хань Ли не мог определить, они с легкостью распознали, и, судя по их восторженным реакциям, все они явно были чрезвычайно ценными духовными лекарствами. Было вызвано более 100 нефритовых ящиков, но вскоре проверка их содержимого была завершена. После того, как Цан Цзы оценил духовный цветок в последней коробке, он с некоторой неохотой положил цветок обратно в коробку, затем повернулся к Хань Ли с улыбкой. Эти духовные растения действительно очень трудно найти в мире духов, но, судя по размеру этого сада, я уверен, что там было больше духовных растений. Сколько еще у тебя осталось, господин даосист Хань? Можешь показать нам?
Глава 1752. Взаимная выгода. Хань Ли не удивился, услышав это. Он разграбил весь сад лекарственных растений до того, как Лю Шуэр и Ши Кун смогли добраться до него, и по размеру сада можно было приблизительно определить количество духовных лекарств, которые были там посажены. Вот почему Цань Цзи Цзы был убежден, что есть еще кое-что. У меня действительно есть некоторые духовные растения, которые я не показывал, но не следует ли нам быть искренними друг с другом, старший? С улыбкой возразил Хань Ли. Выражение лица Цань Цзи Цзы слегка потемнело, услышав это. «Ты сомневаешься в нашей честности, господин даосист Хань?» «Я бы не осмелился. Просто я уже принес все духовные растения, которые собрал в огромной ледяной области, и у меня остались только повторения тех же растений. Следовательно, я хотел бы увидеть духовные таблетки, предложенные взамен». «Уверен, это не слишком много», — ответил Хань Ли медленным голосом, не показывая никакого намерения отступать. Дуань Тиньжэнь держал в руке красный фрукт размером с большой палец и после короткого разговора по голосовой передаче с Цай Люин сказала: «Просьба господина даосиста Ханя разумна. Это подтверждение того, что мы серьезно относимся к этому обмену. Многие из духовных растений, которые принес господин даосист Хань, это те, которые нам нужны, поэтому будет справедливо, если мы также покажем ему то, что мы можем предложить. Следовательно, я готов взять на себя инициативу и показать господину даосисту Ханю духовные таблетки, которые я должна предложить», — сказала Цай Люин с улыбкой. Услышав это, Цань Цзи Цзы слегка запнулся и внезапно рассмеялся. «Поскольку ни у кого из вас нет возражений, я бы показал себя с плохой стороны и еле бы отклонил эту просьбу. Спасибо за доброту, старшие». Хань Ли немедленно сложил кулак в благодарственном приветствии. Таким образом, Цай Люин перевернула руку, и вспыхнул духовный свет, на котором появились 3 пузырька с таблетками, которые она бросила Хань Ли. Все эти 3 типа духовных таблеток помогут преодолеть узкое место, и все они довольно известны, поэтому я уверен, что ты слышал о них. Это таблетки серебряной нити, чудесные звездные таблетки и горькие лазурные таблетки. Мне пришлось потратить бесчисленное количество времени и усилий, чтобы получить эти таблетки, и я уже израсходовал половину из них, но оставшейся половины должно хватить. В частности, 3 чудесные звездные таблетки будут чрезвычайно эффективны в прорыве. Хань Ли поймал пузырьки с таблетками и внимательно осмотрел их содержимое, слушая слова Цай Люин. Благодаря мастерству Хань Ли в обработке таблеток он смог легко определить подлинность этих таблеток, подтвердив это, слегка кивнул. В этот момент Дуань Тиньжэнь также достал 2 флакона с лекарствами, а также 2 коробки с лекарствами, а Цань Цзи Цзы принес 2 тыквы размером с ладонь, одна из которых была красной, а другая — синей. Через несколько минут Хань Ли проверил все эти таблетки. Таблетки, которые предлагал Дуань Тиньжэнь, не уступали таблеткам Цай Люин, в то время как 2 тыквы, которые достал Цань Цзи Цзы, содержали 2 типа драгоценных духовных жидкостей, которые можно было найти только на Громовом континенте. Непосредственное употребление духовных жидкостей ничего не даст, но они были важными ингредиентами для изготовления нескольких видов духовных таблеток, а в мире духов они были крайне редки. Довольное выражение появилось на лице Хань Ли, и он снова щелкнул запястьем, после чего из его браслета для хранения высыпалось еще несколько нефритовых коробок. Духовные таблетки и жидкости, которые вы предложили, действительно являются бесценными сокровищами, но только их будет недостаточно, чтобы обменять на все мои духовные лекарства», — сказал Хань Ли медленным голосом, глядя на сотни нефритовых шкатулок перед ним. Дуань Тиньжэнь был в восторге от вида сотен нефритовых шкатулок перед Хань Ли и хмыкнул. «Ха-ха, в нашем совместном богатстве у нас обязательно будет что-то, что поразит твое воображение, господин даосист Хань, поэтому будет лучше, если ты заранее скажешь, что хочешь». «В самом деле, мы готовы взять все эти духовные лекарства. Пожалуйста, не стесняйся назвать любые условия, господин даосист Хань». Цань Цзи Цзы знал, что у Хань Ли огромное количество духовных лекарств, но он не ожидал, что Хань Ли захочет показать их все разом, поэтому он был в восторге. «На данный момент мне не нужны никакие сокровища, но мне нужны некоторые редкие материалы. У меня есть список, и мне было интересно узнать, есть ли у вас что-либо из этого. Я также слышал, что лунная кристаллическая жидкость считается священным лекарством для закаливания тела, поэтому я хотел бы получить флакон от госпожи Цай, если это возможно. Кроме того, меня также интересуют методы изготовления разумных марионеток и чудесных звездных таблеток, так что я надеюсь получить и их». Хань Ли составил список из множества условий. Услышав это, Цань Цзи Цзы и другие невольно переглянулись между собой. «Не слишком ли ты далеко зашел, господин даосист Хань? Если отбросить материалы, только мастера по обработке таблеток имеют право владеть техникой изготовления чудесных звездных таблеток. Лунная кристаллическая жидкость — это то, что отчаянно ищут многие существа ранга святого». Брови Цай Люин нахмурились в выражении недовольства. «Не думаю, что прошу слишком многого.
Это почти все духовные лекарства, которые я получил в огромной ледяной области, и если бы какое-либо из них было представлено на аукционе, бесчисленные существа ранга святого стали бы сражаться за то, чтобы заполучить их. Здесь сотни этих духовных лекарств, и многие из них уже вымерли в мире духов. Кроме того, возраст этих лекарств также совершенно непостижим, поэтому я думаю, что-то, что я уже делаю, огромная уступка прессе о таком обмене, спокойно возразил Ханли. Мы не сможем дать тебе техники изготовления чудесных звездных таблеток и разумных марионеток. Они имеют фундаментальное значение для наших небесных облачных рас и не могут быть переданы посторонним, несмотря ни на что, категорически отказался Цан Ци Цзы. Лунная кристаллическая жидкость также чрезвычайно драгоценна, но, думаю, я могу дать тебе один флакон, сказал Цай Люин с горечью на лице. Выражение лица Дуань Тиньжэнь также немного потемнело, но Хань Ли не обратил на это особого внимания. Он всего лишь пытался исследовать нижние пределы возможностей трех старших предложенными им условиями, и хотя Цан Цзи Цзы явно не был открыт для переговоров, возможность получить флакон лунной кристаллической жидкости все еще была огромной победой. Таким образом, после короткой паузы Хань Ли сказал спокойным голосом: «Поскольку методы изготовления таблеток и разумных марионеток не могут быть переданы посторонним, я не буду форсировать проблему. Я просто попрошу вторую половину духовных камней, необходимых для активации транспортной суперформации. Это условие должно быть гораздо более легким для выполнения». Услышав это, Цай Люин слегка запнулась, но тут же ответила с улыбкой: «Духовные камни. Это определенно не проблема». Цань Цзи Цзы и Дуань Тиньжэнь также согласились с этим, поскольку их выражения лица немного смягчились. Увидев, что условия для обмена были созданы, Хань Ли призвал лазурную нефритовую пластинку и бросил ее Цай Люин. Цай Люин приподняла бровь и, поймав нефритовую пластинку, вложила в нее свое духовное чутье, обнаружив список из множества материалов, многие из которых были ей широко известны. Она взглянула на Хань Ли с намеком на улыбку на лице, а затем щелкнула запястьем и бросила нефритовую пластинку Дуань Тиньжэну. Тем временем она начала исследовать духовные лекарства, которые принес Хань Ли. Несколько мгновений спустя все трое исследовали новые духовные лекарства, и, убедившись, что все в порядке, каждый начал вызывать из своих браслетов для хранения разные контейнеры, такие как деревянные шкатулки и нефритовые флаконы. В считанные секунды было собрано 70% материалов в списке. Выражение лица Хань Ли осталось неизменным, но на самом деле он был чрезвычайно удивлен. И, естественно, это не был список случайных материалов. Большинство из них на самом деле были теми, которые запрашивал Цин Юаньци, и хотя большинство из этих материалов не входили в список особо важных, все они оставались довольно редкими. Таким образом, Хан Ли, естественно, был весьма ошеломлен тем, что Цан Цзи Цзы и другие смогли собрать так много из них, даже не моргнув веком. Тем не менее, это также указывало на то, что эти три существа стадии интеграции тела действительно заранее подготовились, поэтому они искренне предложили Хань Ли обмен. Иначе они бы не взяли с собой столько драгоценных вещей. Изучив все материалы, Хань Ли с удовольствием спрятал их в свой браслет для хранения. В этот момент Дуань Тиньжэнь внезапно сказал: «Помимо нескольких материалов, которые мы не можем отследить, остальные я доставлю тебе в течение 10 дней». «Это ведь не проблема, господин Даосист Хань». «Конечно, нет, я полностью доверяю твоему слову, старший», — ответил Хань Ли с улыбкой. «Это духовные камни и лунная кристаллическая жидкость, которые ты просил. Ты действительно хочешь нас обанкротить, господин Даосист Хань? Нам, возможно, придется начать брать взаймы у наших друзей, чтобы свести концы с концами», — усмехнулась Цай Люин, взмахнув рукой в воздухе. Черный кожаный мешочек и мерцающий синий флакон были немедленно отправлены к Хань Ли в шаре пятицветного света. «Конечно, вы шутите, старшая», — хихикнул в ответ Хань Ли и с восторгом в глазах сделал хватательное движение, чтобы приманить два предмета в свои руки. Прежде чем бросить их в свой браслет для хранения, он лишь грубо исследовал духовные камни в кожаном мешочке своим духовным чутьем, но осмотр маленького синего флакона был намного тщательнее. Он не только открыл пузырек и использовал свое духовное чутье, чтобы исследовать его несколько раз, он даже поднес его к носу и понюхал содержимое. Только после этой тщательной оценки он убрал флакон. Видя, что обмен был завершён, Хань Ли, естественно, больше не собирался оставаться здесь. Таким образом, поклонившись трем существам стадии интеграции тела, он попрощался с ними и ушел. Три существа стадии интеграции тела явно не хотели, чтобы Хань Ли оставался больше, поэтому они также попрощались с ним. Транспортная формация вспыхнула духовным светом, и Хань Ли мгновенно исчез. «Вы двое тоже можете пойти», — сказала Цай Люин Лю Шуэр и Ши Куню. «Да». Лю Шуэр, естественно, приняла инструкцию, в то время как Ши Кун взглянул на Дуань Тиньжэня, а затем сделал то, что ему сказали, после получения подтверждения от Дуань Тиньжэнь. Таким образом, двое из них также вступили на транспортную формацию и исчезли в мгновение ока. Когда они вдвоем вошли в холл на первом этаже павильона, Хань Ли уже нигде не было. Они двое переглянулись с кривой улыбкой на лицах.
Глава 1753. Гигантский духовный талисман и багровая тень. «Давайте разделим эти духовные лекарства поровну, как мы договорились», сказал Дуан Тиньжэн с нескрываемым волнением в глазах, глядя на все парящие в воздухе нефритовые шкатулки. Цай Люин тоже была очень взволнована, но она покачала головой и возразила: «Подожди. Мы действительно договорились разделить эти духовные лекарства поровну, но духовные камни и лунную кристаллическую жидкость дала я, поэтому я должна взять хотя бы на 10% больше». 10%. Фея Цай, ты хочешь взять свои слова назад? Мы с господином Дуанем, естественно, возместим тебе потраченные духовные камни. Лунная кристаллическая жидкость действительно священное лекарство для закаливания тела, но как может ли она сравниться с 10% всех драгоценных духовных лекарств мира истинных бессмертных? Ты можешь получить максимум 5 или 6 дополнительных духовных растений в качестве компенсации, холодным голосом сказал Цань Цзи, и выражение на его лице стало мрачным. Конечно, тогда я возьму еще 5 духовных растений, охотно согласилась Цай Люин с улыбкой на лице. Цань Цзицзы слегка запнулся при виде этого и только потом понял, что попался в ловушку, и на его лице появилось возмущенное выражение, но он просто холодно хмыкнул, не говоря ни слова. Тем временем Дуан Тиньжэнь, скрестив руки и слегка улыбнувшись, наблюдал за происходящим. Таким образом, трое из них немедленно начали распределять между собой сотни духовных растений, и после нескольких раундов интенсивного обмена они наконец смогли разделить все духовные лекарства. Хе-хе, с помощью этих духовных лекарств я, несомненно, преодолею узкое место, которое беспокоило меня все эти годы, сказал Дуан Тиньжэнь довольным тоном, убирая свои нефритовые коробки. Я уверен, что он принес не все духовные лекарства. Разве вас двоих не интересует то, что он оставил? Внезапно спросил Цань Цзицзы, и в его глазах промелькнуло зловещее выражение. Дуан Тиньжэнь и Цай Люин, естественно, сразу поняли, что он имел в виду, но после обмена взглядами на их лицах появились настороженные взгляды. Дуан Тиньжэнь некоторое время размышлял над этим, а потом покачал головой в ответ. «Мы втроем, естественно, сможем с легкостью убить его, но не забывайте приказ, который старший Вен отдал нам несколько дней назад. Он проинструктировал нас позволить этому младшему получить доступ к телепортации, поэтому он, скорее всего, родственник старшего Веня. Кроме того, я слышал, как мой ученик описал размер этого сада духовных растений, и даже если он оставил некоторые духовные растения себе, это определенно не будет много. Не стоит рисковать гневом старшего Веня ради ничтожного количества оставшихся духовных растений. Вдобавок ко всему, этот ребенок сам по себе достаточно силен и очень готов к сотрудничеству, так что нет необходимости делать что-то подобное. Я согласен с мнением брата Дуаня. Даже как существа святой расы, мы определенно не хотим рисковать навлечь на себя гнев старшего Вэня из-за таких пустяков, торжественно вмешалась Цай Люин. В таком случае, просто сделайте вид, будто я ничего не сказал. Похоже, я действительно был слишком жадным. Цань Цзицзы замолчал, застенчиво усмехнувшись. Без поддержки Цай Люин и Дуан Тиньжэнь его план, естественно, рухнул. К этому моменту Хань Ли уже подошел к подножию горы. Его мантии развивались вокруг него на ветру, и на его лице было спокойное и собранное выражение. Однако его мысли быстро метались, оценивая произошедший обмен. На первый взгляд, казалось, что он закончил с коротким концом палки, обменяв так много духовных растений из мира истинных бессмертных на некоторые материалы и духовные растения. Однако в глубине души он прекрасно понимал, что на самом деле он получил большую прибыль от обмена. Он, естественно, сохранил по одному из всех видов духовных растений, которые он принес ранее, и с помощью своего таинственного маленького флакона он сможет массово культивировать их через некоторое время. Таким образом, все, чем он жертвовал в этом обмене, было на самом деле временем, а не большой его частью. Что касается красных шелковых фруктов и ядовитых трав, он не знал, подойдет ли его стандартный метод выращивания, поэтому он отдал только несколько из этих растений каждому и оставил большую часть для себя. Что касается уникальных духовных растений и таинственного серебряного стручка с семенами лотоса, то он, естественно, тоже оставил их себе. По сути, Хань Ли получил огромную пользу от Цань Цзицзы и других, практически ничего не теряя, так что он, естественно, был в очень хорошем настроении. Выйдя с горы, Хань Ли отправился в гостиницу на другой соседней горе и временно поселился там. В течение следующих 3 дней он либо оставался в своей комнате, либо ходил по всем типам магазинов материалов в городе Скрытой Змеи, чтобы купить большое количество материалов. Эти материалы не обязательно были столь ценными, но все они были уникальными для громового континента. Он готовился вернуться на континент Тянь-Юань, поэтому ему, естественно, пришлось закупить огромное количество этих материалов, чтобы обеспечить их достаточное количество. Утром 4-го дня Хань Ли покинул таверну и покинул город Скрытого Змея, отправившись на пик Лазурного Змея, гору, находившуюся примерно в 100 километрах к западу от города. В этом массивном горном массиве эта гора была совершенно невзрачной и не выделялась ни размерами, ни внешним видом.
Если бы не тот факт, что гора была заполнена деревом, которое оставалось лазурным круглый год, а форма горы напоминала восходящего змея, она, скорее всего, полностью ускользнула бы от внимания. Хань Ли взлетел в воздух над горой полосой лазурного света, а затем свет погас, открывая его, и бросил взгляд вниз. Обладая невероятно мощным духовным чутьем, он, естественно, мог мгновенно осмотреть всю гору. В результате он обнаружил, что гора совершенно пуста, поэтому Сян Чжили явно еще не прибыл. С задумчивым выражением на лице Хань Ли парил в воздухе некоторое время, а затем взмахнул рукавом, послав дюжину или около того флага формации. Затем флаги формации мгновенно исчезли в воздухе, окружавшем гору, и только тогда он спустился на ее вершину. Он нашел чистый горный камень и сел на него, скрестив ноги и закрыв глаза. Время пролетело незаметно, и несколько часов пролетели незаметно. Внезапно выражение лица Хань Ли слегка зашевелилось, и он резко открыл глаза, бросив взгляд на город скрытого змея. Духовный свет вспыхнул неподалеку в небе, и несколько мгновений спустя полоса света появилась в воздухе над горой, вскоре спустившись на нее. «Извини, что заставил тебя ждать, младший боевой брат Хань, мне нужно было позаботиться о некоторых вещах, которые задержали мое прибытие». Свет погас, и перед Хань Ли появился пожилой мужчина в желтой мантии, который сложил кулак в извиняющейся манере. Это был никто иной, как Сян Чжили. «Ничего страшного, я тоже приехал совсем недавно. Скажи мне, старший боевой брат Сян, что ты хотел мне сказать?» Спокойно спросил Хань Ли. «Конечно. Однако перед этим я должен тебе кое-что показать». Сян Чжили вытащил одну руку из широкого рукава, показав мерцающую зеленую нефритовую шкатулку, а затем передал ее Хань Ли с улыбкой на лице. Хань Ли взглянул на нефритовую шкатулку и тут же направил к ней свое духовное чутье, но его тут же оттолкнуло. В его глазах появился намек на удивление, и он спросил: «Это тот предмет, который ты хочешь дать мне, старший боевой брат Сян? Что это такое? Ты определенно очень скрываешь это». Похоже, внутри нефритовой коробки было установлено чрезвычайно серьезное ограничение. «Хе-хе, ты поймешь, как только откроешь его, младший боевой брат Хань», подбодрил Сян Чжили с загадочной улыбкой. Хань Ли кивнул в ответ, поймав зеленую нефритовую шкатулку, обнаружил, что она такая же легкая, как воздух. Затем он еще раз взглянул на Сян Чжили со странным выражением лица и внезапно подбросил в воздух нефритовую шкатулку. Полоска лазурного меча Ци длиной около 10 футов вылетела из его рукава и в мгновение эко ударила по шкатулке. «Ах!» Сян Чжили, увидев это, сразу же испустил крик удивления, но останавливать Хань Ли было уже слишком поздно. Нефритовая коробка была рассечён мечом Ци со слабым треском, и из него вылетел предмет. Глаза Хань Ли слегка сузились, чтобы осмотреть предмет, и на его лице появился намек на удивление. Это был мерцающий золотой талисман с глубокими серебряными узорами по всей поверхности. Вдобавок ко всему, талисман окружали бесчисленные золотые и серебряные руны, придававшие ему таинственный вид. На лице Сян Чжили снова появилось спокойное выражение, и он не упомянул, как Хань Ли вскрыл коробку. Вместо этого он серьезно сказал: «Это гигантский духовный талисман, который я случайно получил в человеческом мире, но для усовершенствования требуется кто-то выше стадии божественной трансформации. Благодаря этому талисману я смог пережить свое бурное путешествие через пространственный узел в этот мир. Однако моя база культивации резко упала до стадии формирования ядра, так что мне он больше не нужен. Поэтому я решил дать его тебе, но взамен я хочу, чтобы ты сделал что-нибудь для меня, когда вернетесь к людям. Будь уверен, я не попрошу ничего, что тебе не по силам». Брови Хань Ли слегка нахмурились, услышав это, но он не сразу ответил. Вместо этого он сделал хватательное движение вверх, и невидимая сила притянула золотой талисман в его руку. Его сердце слегка зашевелилось, и он почувствовал чистую духовную силу, исходящую от гигантского духовного талисмана, и несколько тонких полупрозрачных нитей внезапно вырвались из его глобели и мгновенно исчезли в талисмане. Кристаллизация духовного чутья. Невольно воскликнул Ся Чжили, и в его глазах промелькнула тень шока. В следующее мгновение неожиданно развернулся поразительный поворот событий. Гигантский духовный талисман внезапно начал издавать слабый жужжащий звук, а его золотой цвет мгновенно стал черным. В то же время на его поверхности появилась волна серой ци, и из талисмана вырвалась струя серовато-белых тонких нитей. Нити достигли Хань Ли мгновенно, но Хань Ли, казалось, ожидал, что это произойдет, и оставался совершенно спокойным. Вспыхнул духовный свет, и перед ним возник плотный на вид нерушимый золотой световой барьер. На нынешней базе культивации Хань Ли защитный духовный свет, создаваемый его первозданным истинным дьявольским искусством, был полностью невосприимчив к воздействию обычных сокровищ. Однако здесь оказалось, что это не так. Серо-белые нити в мгновение эко пробили золотой свет и растворились в его теле.
Ощущение холода костей немедленно распространилось по телу Хань Ли из серовато-белых нитей, и в течение одного вдоха его тело полностью онемело и обездвижено. В то же время на лице Сян Чжили внезапно появилось зловещее выражение. Как только серовато-белые нити исчезли в теле Хань Ли, он тут же сделал ручную печать, на которой его тело внезапно взорвалось. Кровь и плоть разлетелись во все стороны, обнажая малиновую тень. Во вспышке яркого малинового света багровая тень устремилась к Хань Ли, оставляя за собой подавляющее зловоние крови и запекшейся крови. Глава 1754. Уход с громового континента. Внезапно из тела Хань Ли вырвалась черная ци, и появились черные доспехи. Из доспехов вырвались бесчисленные черные руны, и малиновая полоса света была мгновенно отражена рунами и черной ци. Малиновая тень отлетела назад и была вынуждена раскрыть свою истинную форму. Голубой свет вспыхнул в глазах Хань Ли, позволяя ему лучше понять истинный вид тени, и, несмотря на все, через что он прошел, даже он не мог не поразиться тому, что он видел. На первый взгляд лицо малиновой тени показалось зловещим призрачным лицом, но после слабой вспышки оно превратилось в лицо Сян Чжили, а после еще одного размытия оно превратилось в лицо другого человека. Этот человек был также знаком Хань Ли. Это был никто иной, как старый дьявол Ху, с которым Сян Чжили вошел в пространственный узел. Малиновая тень быстро переходила между его тремя лицами, как будто не могла принять устойчивую форму. Малиновая тень, наконец, оправилась и воскликнула в ярости: «Небесные дьявольские доспехи! Невозможно! Откуда у тебя доспехи, которыми может обладать только небесный дьявол?» Голос напоминал голос Сян Чжили, но он также вызывал у Хань Ли странное незнакомое чувство. Хань Ли холодно хмыкнул, и мерцающий золотой свет осветил все его тело. В то же время на его коже появился доспех из золотой чешуи. «Ты думаешь, я ничего не могу сделать с тобой только потому, что у тебя есть эти небесные дьявольские доспехи?» Лицо малиновой тени менялось несколько раз в быстрой последовательности, прежде чем оно испустило странный крик и начало вращаться на месте. В мгновение алый смерч вырвался из его тела и поднялся в небо, достигнув высоты более 100 футов. Непрекращающийся грохот доносился изнутри торнадо, и оттуда ярко вспыхивали малиновые молнии, создавая чрезвычайно тревожное зрелище. Затем малиновая тень произнесла несколько странных заклинаний, и смерч быстро сжался, сгущаясь в малиновую руну размером с голову всего несколько мгновений спустя. Руна парила перед алой фигурой, и на лице Хань Ли сразу же появилось мрачное выражение, чувствуя сильные колебания, распространяющиеся от руны. Раздался громкий раскат грома, и малиновая руна вспыхнула дугой малиновой молнии. Молния с грохотом ударила в черные руны впереди, и после нескольких беспорядочных вспышек света черные руны разделились, тем самым позволив молнии ударить по поверхности черного доспеха. С приглушенным ударом малиновая дуга молнии исчезла, раскрыв дыру размером с ладонь, пробитую на поверхности доспехов. На лице малиновой тени снова появилось зловещее выражение, и после взрыва злого кудахтания она снова устремилась вперед, мгновенно достигнув Хань Ли, бросившись к дыре в его доспехах. Однако прямо в этот момент поблизости произошли пространственные колебания, и большая золотая рука появилась перед дырой на доспехах. Рука раздвинула 5 пальцев и поймала надвигающуюся малиновую тень, подобную молнии. Багровый свет угас, и малиновая тень снова появилась в золотой руке с испуганным выражением лица. Однако затем она резко открыла пасть, выплюнув алым пламенем прямо в лицо Хань Ли. Это была крайне жестокая и непредсказуемая атака. Хань Ли был полностью обездвижен, и багровое пламя вспыхнуло в упор, так что у него не было возможности уклониться от него. Однако на лице Хань Ли внезапно появилась холодная улыбка, и на его глобеле вспыхнул черный свет, после чего внезапно открылся угольно-черный глаз. Вспыхнул черный свет, и луч черного света вырвался вперед, поражая багровое пламя с безошибочной точностью. Соседнее пространство исказилось, и двое переплелись, мгновенно растворившись в воздухе. Малиновая тень очень испугалась, увидев это, и яркий малиновый свет вырвался из его тела в попытке развязать какой-то другой тип способности, но было уже слишком поздно. Слой серебряного пламени внезапно появился над золотой рукой, в которую он был пойман, и малиновая тень мгновенно затопила. Леденящие кровь вопли раздавались изнутри серебряного пламени, а малиновая тень боролась изо всех сил, изменяя свой размер и форму по своему желанию, стараясь сбежать. Однако большая золотая рука была подобна неизбежному пороку, который не позволял ей уйти. После нескольких вдохов леденящий кровь вой прекратился, и багровая тень превратилась в ничто. Если подумать, этой малиновой тени совсем не повезло. С его бесформенным телом обычные сокровища и способности совершенно не смогли бы поймать его или повредить ему. Однако эта большая золотая рука принадлежала золотому первозданному телу, и после ее многочисленных усовершенствований и значительного улучшения Хань Ли в базе культивации, она достигла невероятных способностей, что позволило ей схватить бесформенную малиновую тень прямо в воздухе.
Поглотивший небесное пламя дух обладал способностью поглощать все типы энергии, и после поглощения многих других типов пламени он стал чрезвычайно мощным против дьявольских существ и злой ци. Только тогда эта чрезвычайно мощная малиновая тень была так легко уничтожена. Выражение лица Хань Ли немного смягчилось, увидев это, и глаз разрушения на его глобеле медленно закрылся, а затем полностью исчез. Затем он начал что-то напевать, и золотой свет закрутился вокруг его тела, и он открыл рот, выпустив шар света размером с кулак. Шар света был окутан слоем золотого света и оказался скоплением серовато-белых нитей. Странные нити, которые ранее проникли в его тело, были насильственно уплотнены его истинной эссенцией, были изгнаны из его тела. Это также было результатом его значительного улучшения базы культивации и значительного прогресса, которого он добился в своем первозданном истинном дьявольском искусстве. В противном случае он все равно не смог бы этого сделать. Как только серовато-белый комок был изгнан, он восстановил контроль над своим телом, после чего немедленно указал пальцем на серебряное пламя. Огненный ворон мгновенно устремился к большой золотой руке, схватив шар серовато-белого света. Тем временем золотая рука растворилась в воздухе во вспышке света, и шар света вспыхнул несколько раз, растворившись в серебряном пламени. Только тогда Хань Ли обернулся, оценивая изуродованные остатки тела Сян Чжили, и не смог удержаться от легкого вздоха. Он все еще не мог понять, что именно случилось с Сян Чжили, когда в его теле скрывалось такое зловещее существо, как малиновая тень, но это физическое тело определенно принадлежало Сян Чжили. Судя по тревожным переходящим граням багровой тени, казалось, что она уже поглотила души Сян Чжили и старого дьявола Ху, слившись с ними. К счастью, спящий зверь плачущей души внезапно проявил немного беспокойную и тревожную реакцию, когда он впервые встретил Сян Чжили в облачном городе, тем самым предупредив его о том, что что-то не так. В противном случае он бы ничего не заметил. Если бы этот Сян Чжили не пытался составить заговор против него, Хань Ли, естественно, не стал бы убивать его. Однако во время их двух предыдущих встреч Сян Чжили явно намеревался заставить его попасться в какую-то зловещую ловушку, тем самым разжигая намерение убийства в его сердце, поэтому он решил встретиться с ним, как и планировал. Однако он не был на 100% уверен, что с этим Сян Чжили что-то не так, поэтому он ждал, пока ловушка сработает. После огромных успехов, которых Хань Ли добился в огромной ледяной области, и семени настороженности, которое уже было посеяно в его сердце, он был уверен, что не станет жертвой коварного заговора, добровольно идя в его ловушку. Даже если бы он не использовал свое золотое тело и огненный ворон, у него было еще много других способов с легкостью убить эту багровую тень. В конце концов, между его способностями и силами Сян Чжили было слишком много различий. Малиновая тень взорвала тело Сян Чжили, поглотив большую часть его кровавой сущности, но этого все еще было недостаточно для того, чтобы высвободить большую часть своей силы. Хань Ли встал на месте и тяжело вздохнул. Сян Чжили когда-то стоял на самой вершине человеческого мира, но его постигла такая трагическая судьба. Это было поистине печальное зрелище. Хань Ли не знал, стали ли он и старый дьявол Ху жертвой этой малиновой тени в пространственном узле или после того, как они прибыли в мир духов. Если бы это было последнее, то это было бы еще более трагично. Хань Ли слегка вздохнул и осторожно провел рукавом по воздуху, выпустив волну алого пламени, которая мгновенно испепелила искореженные останки в никуда. Гигантский духовный талисман тоже превратился в ничто, как только исчезла малиновая тень. После этого Хань Ли больше не задерживался. Он сделал хватательное движение в воздухе вокруг себя, и едва заметные пространственные колебания сразу же вспыхнули в воздухе вокруг горной вершины. Затем возникла дюжина или около того шаров разного цвета, прежде чем мгновенно исчезнуть у него в рукаве. Это были не что иное, как флаги формации, которые он выпустил ранее. Флаги формации образовывали простую формацию, которая скрывала колебания духовной ци. В тот момент, когда Сян Чжили прибыл на гору, Хань Ли тайно активировал формацию, чтобы скрыть колебания, возникшие в результате их битвы. В противном случае для некоторых существ они все еще могли бы заметить, что происходило на этой горе, которая находилась менее чем в 100 километрах от города Скрытого Змея. Формация не смогла бы полностью скрыть признаки своей битвы, но это не было бы очень заметно даже для высокоранговых существ. Хань Ли поднялся в воздух полосой лазурного света и направился к городу Скрытого Змея. Вскоре после этого с другого направления к месту происшествия прибыла группа патрулирующих бронированных воинов. Однако, обыскав гору, они ничего не обнаружили, и им не оставалось ничего другого, кроме как разочарованно вернуться назад. Как только Хань Ли вернулся в город Скрытого Змея, он сразу же направился в гостиницу и остался в своей комнате. В течение следующих нескольких дней Цань Цзици и другие отправляли недостающие материалы Хань Ли партиями, и казалось, что они действительно собирались сдержать свое обещание. Хань Ли, естественно, без колебаний принял их. Месяц спустя Хань Ли наконец вышел из гостиницы и полетел к самой высокой горе в городе Скрытого Змея.
Стоит сказать, что самые важные здания в городе скрытого змея были расположены на этой вершине, вместе с несколькими секретами, которые не были известны посторонним. Полдня спустя вся гора внезапно содрогнулась перед тем, как массивный столб света вырвался в небеса из определенного места в чреве горы. После нескольких вспышек огромный столб света исчез. Эти события привлекли внимание ближайших существ небесного облака и стали темой разговоров в течение нескольких дней, но со временем все постепенно забыли об этом и продолжили свою повседневную жизнь. В то же время столб света также извергся с небес из темного места на другом континенте, который находился в бесчисленных километрах от громового континента. Сразу после этого в центре гигантской формации появилась человекоподобная фигура, в то время как столб света отступил. Глава 1755. Молниеносная формация. В первозданном мире континента Тянь-Юань существовало бесчисленное множество неопознанных видов зверей и монстров. Были также некоторые чрезвычайно опасные места, смертельные даже для высокоранговых культиваторов, и каждый год в первозданном мире погибало бесчисленное количество существ всех рас. Даже в этом случае бесчисленное количество культиваторов все еще желали войти в первозданный мир за его драгоценными материалами и потенциальными возможностями. Человеческая раса располагалась в укромном уголке континента Тянь-Юань и была намного слабее, чем основные расы на континенте. Он был не намного могущественнее нескольких соседних рас. К счастью, они смогли объединиться с расой демонов, которая была примерно сопоставима по силе. Более того, все 3 региона и 7 территорий были запечатаны сверхинформацией, установленной могущественными фигурами 2 рас. Помимо города Высшего Неба, в эти земли не было других входов, и именно это позволяло 2 расам существовать в мире духов по сей день. Конечно, обе расы считали город Высшего Неба чрезвычайно важным местом. Мало того, что там постоянно находилось большое количество могущественных существ обеих рас, в самом городе была группа старейшин, которые несли единоличную ответственность за защиту города. В группе старейшин было всего 10 членов, но все они должны были быть на ранней стадии интеграции тела или выше. Если одна из них погибнет, другое существо стадии интеграции тела будет немедленно избрано из 2 рас, чтобы занять место погибшего старейшины. Именно благодаря этим договоренностям город Высшего Неба всегда оставался неприступной крепостью. В то же время город Высшего Неба был единственным выходом, доступным культиваторам расы людей и демонов, если они хотели получить доступ к первозданному миру. Большинство культиваторов не осмеливались рисковать слишком глубоко в первозданном мире и только прочесывали область, которая находилась в месячном путешествии от города Высшего Неба. Если бы они столкнулись с могущественными древними животными или другой опасностью, у них все еще был бы шанс вернуться в город Высшего Неба в поисках убежища. Конечно, было также много отважных персонажей, которые были уверены в своих силах и отважились намного глубже проникнуть в первозданный мир, но уровень смертности среди этих существ, естественно, резко вырос. В воздухе над озером в первобытном мире в настоящее время находилось несколько культиваторов, которые находились в этом виде неминуемой и опасной для жизни опасности. Эта группа состояла из 4 человек, 2 мужчин и 2 женщин, и они были пойманы гигантским древним зверем в озере. У гигантского зверя было тело массивной черепахи, но на его спине было около дюжины щупалец, которые носились по воздуху, создавая яростные порывы ветра и образуя гигантскую сеть, которая заманила в ловушку 4 человек внутри. Все 4 из них были могущественными культиваторами стадии божественной трансформации, и сокровища, которыми они владели, также казались довольно мощными, но независимо от того, были ли они летающими мечами, летающими кинжалами, огромными колесами или гигантскими посохами, все они были мгновенно отбиты щупальцами. В результате культиваторы по-прежнему оставались в ловушке. Среди них был ученый средних лет, владеющий особенно мощным серебряным скипетром, который выдерживал большую часть давления, оказываемого на них огромной сетью щупалец. Если бы не это сокровище, их защита уже была бы прорвана, и они были бы убиты этим гигантским чудовищем. Несмотря на это, все 4 тяжело дышали и обильно потели, явно не в силах продержаться намного дольше. «Брат Хо, выпусти свою бусину экстремальной молнии. Мы должны сделать последний рывок, чтобы спастись», — крикнул ученый человек рядом с ним. Человек в малиновых доспехах с ужасными чертами лица мрачно ответил: «Бусина экстремальной молнии действительно мощная, но я боюсь, что ее запуск в таком замкнутом пространстве нанесет вред и нам. Я знаю об этом, но нам просто придется рискнуть. Эта первозданная каменная черепаха обладает способностями ранней стадии пространственного закаливания, и мой скипетр сотни духов больше не выдержит против нее. Без твоей бусины у нас нет шанса на спасение», — решительно настаивал ученый. Мужчина в красных доспехах все еще колебался. Как раз в этот момент щупальца древнего зверя начали ускоряться, и раздался звук завывающего ветра и грохочущего грома. Огромная мощность, исходящая из гигантской сети, также значительно увеличилась.
Бесчисленные полосы белого света, создаваемые скипетром, быстро значительно потускнели после еще нескольких столкновений, а безопасное замкнутое пространство вокруг 4 культиваторов сузилось еще больше. Этот поворот событий, наконец, побудил человека в красных доспехах принять решение, и он, стиснув зубы, достал бусину размером с яйцо. Бусина переливалась голубым светом и имела синие узоры по всей поверхности, что придавало ей довольно загадочный вид. Две женщины-культиваторы были весьма встревожены при виде синей бусины, и одна из них поспешно что-то пропела, прежде чем взмахнуть двумя рукавами в воздухе, призвав дюжину или около того высокоранговых талисманов, которые образовали слои световых барьеров вокруг всех 4 их. Тем временем другая женщина подняла руку, чтобы запустить в воздух маленький черный колокольчик. Затем колокол резко расширился, высвободился слой черного света среди слабого лязга, и этот черный свет также охватил всех 4 культиваторов людей. Свирепый взгляд появился в глазах ученого человека, когда он извергнул несколько глотков эссенции крови подряд. С каждым глотком эссенции крови его лицо слегка бледнело, но это не мешало ему быстро указывать пальцем в воздух. Сущность крови исчезла в скипетре наверху в мгновение ока, и немного потускневший духовный свет сразу же стал ярче, проявившись в плотном барьере белого света. Видя, как все его товарищи приняли защитные меры, человек в красных доспехах, не колеблясь, бросил синюю бусину вперед. Как только бусинка покинула его руку, она превратилась в шар ослепительно-синего света. Человек в малиновых доспехах сделал печать заклинания, и шар синего света мгновенно расширился до размеров колеса телеги, а затем врезался прямо в приближающиеся щупальцы. Раздался оглушительный грохот, и синий световой шар взорвался, как только он коснулся щупальца, посылая вспышки синих ударных волн, взрывающихся в неистовстве. Гигантская сеть, образованная примерно дюжиной щупалец, мгновенно залилась синим светом, и ударные волны распространились, охватив радиус более 500 метров. Ураганный ветер непрестанно завывал в синем свете среди череды взрывов, и 4 полосы света вырвались из синего света, а затем соединились во вспышки и улетели вдаль. Все 4 культиватора в полосах света находились в крайне плачевном состоянии. Все тело ученого было залито кровью, и одна из его рук пропала. У 3 его товарищей также была чрезвычайно бледная кожа, а их одежда была в лохмотьях, очевидно, что они также получили серьезные травмы. К счастью, никто из них не потерял способность летать, и они все еще могли убегать с поразительной скоростью. Спустя несколько мгновений ударные волны в воздухе рассеялись, и синий свет тоже погас. Большая часть щупалец древнего черепахового зверя была уничтожена, а остальные тоже были обугленными и обрубленными. Громовой рев ярости вырвался из пасти древнего зверя, и зеленый свет вспыхнул из его искалеченных щупалец, после чего они начали быстро восстанавливаться. Затем турбулентные волны захлестнули близлежащую поверхность озера, после чего огромное количество воды было захвачено, прежде чем окутать гигантскую черепаху. Затем обширная водная гладь образовала гигантское облако размером в несколько акров, прежде чем отправиться в погоню за 4 земледельцами. 4 из них, естественно, были очень встревожены этим и бежали так быстро, как только могли, чтобы попытаться стряхнуть облако. Однако, несмотря на свои огромные размеры, гигантское облако могло не отставать от совокупной скорости 4 культиваторов, и вскоре после этого облака и человеческие культиваторы пролетели сотни тысяч километров. Со временем разрыв между ними постепенно сокращался. Это не означало, что облако внезапно ускорилось, скорее 4 человека замедлились. Все они были тяжело ранены, и после столь долгого бегства так быстро, как только могли, они, наконец, начали истощать свои запасы магической силы. 4 из них, естественно, осознали опасную ситуацию, в которой они оказались, но перед лицом всемогущего древнего зверя позади них они были бессильны что-либо сделать. В конце концов, пролетев еще около 100 тысяч километров, расстояние между древним зверем и его добычей сократилось до чуть более 1000 футов. В этот момент древний зверь издал громовой рев, и облако внезапно расплылось, взорвавшись само по себе. Духовная ци элемента воды поднялась и рассеялась, но гигантской черепахи нигде не было видно. 4 культиватора, естественно, не отрываясь, наблюдали за своим преследователем, и выражение лица ученого сразу же резко изменилось, когда он увидел это, когда он воскликнул «Берегись!». Однако, прежде чем 4 из них успели что-нибудь сделать, наверху внезапно вспыхнули пространственные колебания, и несколько черных щупалец устремились к ним, как молния. Еще до того, как их достигли щупальца, мощное давление ветра, которое они оказывали, уже заставляло духовный свет вокруг них сильно мерцать и колебаться по яркости. 4 из них испустили крики удивления и рефлекторно рассеялись, разлетаясь в разные стороны, уклоняясь от атак. При этом они смогли уклониться от мощных щупалец, но они также были разделены на части. Все 4 посмотрели друг на друга, и у всех на лицах было мрачное выражение. Даже их объединенная магическая сила не смогла избавиться от древнего зверя. Теперь, когда они были насильно рассеяны, им было невозможно сбежать. Вверху вспыхнула массивная черная тень, и из воздуха появилась гигантская черепаха, глядя на 4 культиватора холодным взглядом своих зеленых глаз.
сердца культиваторов ушли в пятки, и они знали, что, скорее всего, это будет их последнее пристанище. Тем не менее, 4 из них достигли своих нынешних способностей и осмелились углубиться в первозданный мир, поэтому они явно обладали сильной волей и не могли просто смириться со своей судьбой. Таким образом, они насильно взбодрились, выпустив снова все свои сокровища, чтобы подготовиться к последней битве. Гигантский зверь-черепаха издал низкий рев, увидев это, и в его глазах промелькнуло очеловеченное презрение. Дюжина или около того щупалец на его спине снова развернулась, прежде чем превратиться в черные пятна, и казалось, что вот-вот начнется еще одна битва. Однако прямо в этот момент на лицах 4 культиваторов и гигантского зверя появилось своеобразное выражение, и все они внезапно подняли глаза почти в унисон. Шар молнии размером с голову появился на высоте более 1000 футов над ними, и шар молнии вспыхивал бесчисленными тонкими дугами серебряных молний, но он был совершенно бесшумным. Яростно сверкающая молния создавала резкий контраст с полным отсутствием звука, создавая чрезвычайно тревожное зрелище. Однако, прежде чем 4 культиватора и древний зверь успели среагировать, шар молнии внезапно увеличился в несколько раз до своего первоначального размера на фоне громкого удара. Сразу после этого последовала череда громких ударов, и бесчисленные дуги молний возникли, когда шар молнии мгновенно сформировал круглое образование диаметром в несколько десятков футов. Это была формация, полностью состоящая из серебряных дуг молний, и бесчисленные серебряные руны появлялись среди яростных вспышек молний. Раздался сокрушительный удар грома, и молния толщиной с резервуар с водой обрушилась сверху. Молния исчезла, и в центр молнии вылетела человекоподобная фигура. Как только эта гуманоидная фигура стабилизировалась, он немедленно произнес грубую тираду. «Лэй Юньцзы, старый ублюдок. Не дай мне снова поймать тебя, или я позабочусь о том, чтобы ты понял, что тебе пора».